Сегодня 26 января 23 года. Снимаю свои новые орхидейки, которые я купила еще в понедельник. Специально за ними съездила в магазин, потому что я их увидела в воскресенье. Но цена там была не шуточная. Цветочки по 22 евро. У меня там скидочная карта, поэтому мне они обошлись по 16 евро, что все равно немало. Был великолепный завоз, необыкновенные биглипы. Вот я себе выбрала осенний ветер. Очень мне его хотелось. Очень красивый. Выбор был огромный. Я там копалась, выбрала самого толстого, самого красивого, естественно. Ну и вот, пришла домой. И вот такая у меня неприятность. Я стала его рассматривать. Он, естественно, был в полиэтилене, еще бирка приклеена. Наклейка, и еще там вставлена эта бирочка производителя. Ничего там было не видно. Ну, его я, честно говоря, даже когда распечатала, я не сразу увидела эту черноту. Отодвинула листик, и макушка просто отломалась. Вот она, макушка. Был один цветик, семицветик, стало два. Вот так я его поставила. У меня живой мох. Там совершенно, естественно, нет ничего. Там практически нет шеи. Но я сделала вывод, если листики не разваливаются, можно попробовать. Так, может, так будет видно. Ну нет, не видно. Ну, и так понятно, господи. Вот он стоит там на пластиковом горшочке маленьком, микро вот этом горшочке. А вокруг живой мох. Таким образом я уже вырастила одну орхидейку. Она у меня скоро зацветет, и я расскажу ее историю. Вот. Ну вот. Пока собралась силами, пока успокоила свои нервы, снимаю. Вот только сегодня четверг, а купила я его в понедельник. Вот. Полный горшочек корешков. Не хочу сильно вращать, там цветы задевают. Вот такой красавец. Цветоносы пока не срезала. В конце концов, думаю, ну пускай хотя бы букетом полюбуюсь. Вот так. Такой он большой, большой, красивый, очень красивый. Выбор был огромный. Я не знаю, сколько их там, штук 50 стояло, наверное, этих. Может, и не 50. Может, как это у меня такое состояние было полушоковое. Потому что выбор был огромный биглипов. Был и венецианский карнавал, и розовый такой с тигринкой внутри. Вот, популярно, его часто показывают, я не знаю, как его зовут. Разные, короче, и желтенькие были такие цеплящие биглипчики. Ну вот мне очень хотелось вот этого. Ну вот такая вот неприятность. Вот такая. Теперь это будет уже на годы. Пока он выдаст детку. Даже если он весной мне выдаст детку, даже если выдаст, все равно до цветения пройдет как минимум год. Ну, а второй красотун. Я его определила как Спанч Боб. Хотя Спанч Боб это азиатская орхидейка. Ну вот я сравнивала. Они, конечно, очень похожи.
Может, это и не Спанч Боб, но у меня он будет Спанч Бобом. Очень красивый, не знаю. Почему-то девчонки там, я смотрела, тоже выбирали, и все выбирали вот эти вот крупные биглипы. Спанч Боб мой не очень крупный, он как бы, не могу сказать, что у него губка маленькая. Она тоже как бы больше, чем обычная. Вот такая. И у меня такое впечатление, это я уже дома разглядела, что он бабочка. Я говорю, я в таком шоке была от этой красоты всей. Вот посмотрите, она же бабочка, ну. Вот он весь такой какой-то, он весь в разные стороны, во-первых. И их там тоже было много. И когда выуживаешь из этого моря одного, глаза, честно говоря, разбегаются. Так что то, что он бабочка, это я высмотрела только дома. Ну вот. Очень красивый. Но это как бы изюминка после моего осеннего ветра. Ну, это тоже хорошенькие, очень такие корешочки. Это очень хорошие корешочки. Это, конечно, намного приятнее. Ну вот, это моя покупка. Новая. Не очень удачная. Но так лоханулась, мне так было неприятно. Потом я прямо не знаю, так обидно было. Из всего количества биглипов этих огромного надо было выбрать именно гнилого. Ну, как это? Ну, это вот называется орхидейный бог щелкнул по носу. Желаю, чтобы с вами такого не происходило. Всем добра. До свидания. Пока-пока.